Здравствуйте, меня зовут Зульфия. Ребенку уже 4 года, не могут диагноз поставить. Резидуальная энцефалопатия как бы ставили, потом мышечная дистрофия. Ездили и в Москву, но и здесь были, естественно. В Москве тоже ничего не смогли сказать, сказали, сдайте ДНК. Вот. Мы как бы сдали, но еще результата, конечно, нету. Я говорю, ну пока вот это ДНК же, оно процедура долго действует, делают. Я говорю, что нам делать? Мы не знаем. Как это выражается в теле у ребенка? Сейчас у него походка изменилась, он начал как бы косолапить. Руки не поднимает хорошо, ровно вверх. Пресс качать не может, хоть и где-то в 3-4 он со старшими моими детьми как бы тоже старался, тренировался, так как, старшие у меня ему дети. 4 года, да, ему? Ну, ему сейчас 10 лет. А, уже 10 ему. Ему сейчас 10 лет, и как бы, руки разводят врачи и не могут. Это ваш ребенок, да? Да, да. Это началось 4 года назад, да? Да, да. Но в чувствах души своей и мужа были у вас какие-то 4 года назад? Особенно эмоциональные потрясения? Вздохнули почему-то. Между мужем нет, у нас видели. Это первого семьи ребенок? Нет, это у нас 3-й ребенок. Это надо высчитывать. Тогда надо диагностировать маятником чакры мужа и ваши, смотреть, чья копия. Вот. Чья копия, с тем человеком нужно работать. Вот. Поэтому ребенок до полового созревания является точной энергетической копией одного из родителей. То есть, если папа, допустим, копия папы, чакры папы крутятся влево, ребенок начинает крутиться влево. Ты ничего не сделаешь. Я даже пробовал, ты можешь так вот, своим полем его окутываешь, вроде перезакручиваешь, но только ты убираешь эту энергию, но опять все крутится. То есть так сделано, как дерево растет, и когда идет половое созревание, там 12, 14, 15 лет, да, идет, год уже в 11 идет отпочковывание постепенно. Вот. Поэтому все болезни детей это связано с родителями. Многим аутизм сняли, там, эпилепсия ребенка прошла одного, работали с мамой. Вот. Брала агрессию к мужу, возвышение. Была каждый день эпилепсия, да? В вашем случае, надо в чувствах своей души взращивать любовь. И опять же, да, не бывает ничего просто так. Перед семинаром мне одна женщина рассказала историю, вот буквально вчера, реальная история. На машине подвозил женщину, она мне рассказала историю, что у нее родился много детей, мальчик родился у нее, и время родов что-то с рукой повредили ему, потом было праздники, затянули, потом закончилось тем, что ребенка через несколько месяцев нашли какой-то воспалительный процесс, я не помню это слово, в общем, начали кости гнить. И сказали, что рука, либо рука остеомиелит, да, но какое-то там еще слово было другое, мотекливое, да. И остеомиелит какое-то там дальше название. Так вот, у нее сделали рентген, гной от локтя до плеча, сказали, рука будет либо короткая всю жизнь, вот короткая, либо ампутируем через полгода, будем наблюдать, потому что уже гной в плечо пошел. Мама в шоке, да, семья верующая. Лежат в больнице, и все хуже, ничего не улучшается. И историю просто пересказываю, да, вы меня за нее не мочите. Да, это вот история, вчера рассказанная женщиной мне в машине. Привезли икону Иоанна Кронштадтского мироточивую. Вот. И она с больницы втихаря как-то смылась через черный ход с ребенком. Раздели его, приложили рукой к иконе, а он не спал никогда. Он говорит, он первый раз заснул, он плакал постоянно маленький. И начали проверять через сколько-то время, да, там все меньше. Сейчас ребенку уже 7 лет, он здоровый, уже там все поднимает, таскает. Вот конкретно случай. Врачи ничего не могли понять, это невозможно. Был гной в кости, в плече, руку нужно было ампутировать, либо... Они говорят, вы откачивали как-то гной через кости, пункцию делали. Она говорит, она не стала рассказывать, что не делали, они все не поймут, они неверующие, да, люди. Вот. И книгу сейчас читал Бургибадзе, там вообще истории невероятные.
Ребенок немой с рождения подошел к мощам, заговорил. Подвези на коляске инвалидом, он встал, начал тоже немой, еще парализован, начал ходить. Там и метастазы у мужика в мозгу были. Один раз помазали маслом, метастазы все ушли за один раз. Ему вскрыли череп, а нет опухоли, сделали рентген чисто, да? Хотели, говорит о том, что для того, чтобы человека привести к Богу, Бог через святых показывает чудеса, чтобы людей направить этим же путем. То есть, опять же, в стране мусульманской рассказывать о христианстве как-то некорректно, да? Но когда случаи такие, что проблемы с детьми, и мне это вчера рассказали, как если мне совесть сама говорит, расскажи, иначе я тебя буду мучить, понимаете? Поэтому это тоже... У меня принцип такой, если это работает, почему бы этим не пользоваться, да? Поэтому если у тебя с ребенком проблема, почему бы не пробовать все способы? Более Бог, он не в религии, не в какой-то, он в чувствах души, да? Но можно через чувство души с мужем взращивать любовь, доброту и все чувства брать, и ребенок начнет выздоравливать 100%. Это самый лучший способ. Это когда вы, вы сам приходите к мужу, рассказываете ему все свои, и пока не просите, да, муж вам, и вы другом любовь восстанавливаете. И смотрите, какие там обиды были. Еще помогает. Вот. Есть просто мир, что-то раз-два мешает, да? Есть мир невидимый, непроявленный. Там свои законы, да? Мы их понять не можем. Чудеса происходят, законы работают. Вот. Потом пробуйте. Спасибо. Если рядом боль и пустота, если стали грустными глаза, и в дороге дальней не найдешь пути, ты уж огорчаться не спеши. В интернете лучше поищи Академию целителей, Академию души. Если все вопросы без ответов, ноет тело, да и в голове дурдом, в чем причина, мы подскажем на целитель2.com. Всем, кто желает быть здоровым, кто хочет нового пути, кто хочет быть полезным людям, с любовью, с Богом к ним идти, есть предложение такое – прийти в наш общий мирный дом. Наш сайт целитель2.com. Заходите на официальный сайт Академии целителей целитель2.com.